Festival, festival. Festival, festival, festival. гимн нашего фестиваля, а это значит, что третий детский фестиваль библиотечных клубов открыт! участниками книжного содружества. Это интересно, это почетно и это важно, ведь деятельность любого библиотечного объединения направлена на формирование вашей активной жизненной позиции, на развитие таких качеств, которые в будущем помогут вам стать успешными людьми. Единственное представление, Удивительная история Из жизни великого сказочника Гамса Христиана Андерсена! Тебе, девочка, дарю рассвета, Алую зарю, Так да, букетик из душистых роз И крылышки на кос Прими подарок мой простой, А после стань моей женой. Клуб «Почемучка» ждет и Его. Тебя. И вас, мадам. Там много интересного для вас. Там книги. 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 Вопросы, игры, викторины. Научные там фильмы для ребят. Мультяшки, презентация, шалят. И вы там клуб ага, И работами, и подделками, ребят. Подскажу там, что прочитать, когда вопрос кого не дает вам спать. Любой Прочитанные книги Доказывайте свое мнение Делитесь своими рассуждениями и переживаниями Только так вы осознаете всю глубину чтения У на сказку за снова взяли На сюжет для вас иной Вместе показали И конечно дело было вовсе не в А в нашем клубе Робіть свій крок до зірок! Снігова королева. Клуб очумілі ручки. До речі, ляльки і на клубівці зробили самі. Курлы, курлы. Я, лебедь, ты свободная птица. Да, я свободная птица. Мара, скажи, а зачем мы живем, чтобы летать? Летать и да долетать. А это воздушный Ты готов? Да, я верю. Я лечу. Вот два месяца. Принимайте первый месяц. Наш клуб называется Skip. На заседаниях клуба мы изучаем историю нашего края. Мы любим наш прекрасный город. Гордимся людьми, которые создавали и строили его. Ведь, узнав свое прошлое, мы сможем создать прекрасное будущее. Прекрасное будущее.